Medical Lessons представляет аускультация сердца. Из всех основных методов исследования наибольшее значение для диагностики болезни сердца имеет аускультация. Аускультацию, как диагностический метод, впервые применил Рене Лайнек в 1819 году. Он с помощью стетоскопа выслушивал звуковые явления, которые издает сердце. Эти звуковые явления возникают в области клапанов сердца, поэтому их принято выслушивать в 5 точках аускультации. Первым выслушивается митральный клапан у верхушки сердца. Далее аортальный клапан во втором межреберье справа от грудины. Затем клапан легочной артерии во втором межреберье слева от грудины. У основания мечевидного отростка, а также справа и слева от него выслушивается трехстворчатый клапан. Последняя, пятая точка Боткина-Эрба, находится в третьем межреберье слева и служит дополнительной точкой выслушивания аортального клапана. Начинает аускультацию сердца с выявления основных и дополнительных тонов сердца. Основных тонов два. Первый тон возникает в период систолы желудочков, поэтому его называют систолическим. В результате быстрого подъема давления в желудочке во время сокращения клапаны закрываются. Первый тон состоит из 3 компонентов: звука закрытия клапанов во время сокращения, напряжения мышечной стенки желудочков и колебания стенок магистральных сосудов в самом начале изгнания крови. Второй тон возникает в самом начале диастолы, поэтому его называют диастолическим. В этот период давление в желудочках резко падает, кровь из магистральных сосудов устремляется назад, и открытые полулунные клапаны быстро захлопываются. Выделяют 2 компонента второго тона – аортальный и пульмональный, каждый из которых включает колебания самого клапана и стенки магистральных сосудов. Послушаем тоны сердца в норме. Следует отличать первый тон от второго. Каким же образом? Если мы изобразим графически зависимость громкости звука от времени, то увидим следующую картину. Мы видим первый и второй тон, обозначенные как S1 и S2. Между ними промежутки, паузы. Короткий промежуток – это систола. Длинный – диастола. После длинной паузы всегда идет первый тон. Таковы основные тоны сердца. В следующих видео мы расскажем и покажем изменения тонов сердца, а также разберем шумы сердца.